Якщо понеділок надзвичайно ваш день, то, мне здається вечер повинен бути легким. Разом и стартап-шоу на М1. И все же, где эта страна, которая делает больше всего селфи? Клинт Иствуд вот, сначала подроблял обычным телохранцем. И именно в этом блоке, помните, что мы раздаем призы, мы щедрые на подарки. И тот, кто правильно отвечает на вопрос викторины, получает от нас недельный запас кофе, а также грааль бодрости до Так, 33 корабля лавировали, лавировали и на вы лавировали нам Клинта Иствуда, который рассказывает, что он родился 31 травня 1930 года. И сейчас ему 83 года. Сан-Франциско, Калифорния. Это я как раз в Википедию. А теперь уже будем рассказывать про его важкий шлях. Народился и сразу до работы, как там говорят. После окончания Оклендской технической школы Клинт сменил множество профессий, в числе которых были также и газнощики, разносчики газет, <свят> розет, и клерком он подрабатывал, а также работал в продуктовом магазине и был лесным пожарным. Вот это, мне кажется, волонтерское на самом деле дело. А, и инструктором по плаванию, а вообще вот просто внимание, та да он был телохранителем. Кроме того, что он очень много работал, он еще очень много сделал именно в киноиндустрии. Он не только снимался в фильмах, он еще и выступал в качестве режиссера и в результате набрал на эти декольку нагород и был лауреатом. Двох оскарів за найкращу режисуру у 1992 та 2004 році. О, Отже, подяка Клінту Ісплуду подивимося усі фільми. Ну, хоча б частину треба передивитися, буде обов'язково. А... а наша смарт фан тусовка продовжається. Так, і рухаємося у ритмі прогресивних технологій разом із Нескафе одному на М1. стартап шоу. Не только я одна интересуюсь вопросом тем, в какой же стране вот чаще всего делают вот эти вот Селфи. Оказывается, сервис Suggest Me сделал подобные исследования. И как ты думаешь, именно в Лондоне в основном больше всего фотографируют сами себя на фоне Биг Бена, значит, Букингемского дворца, колеса обозрения, а также второе-третье место заняли Нью-Йорк и Амстердам с фотографиями, конечно же, на фоне Таймс-сквер, э, статуи Свободы, э, музея Нидерландов и музея Ван Гога. Но вообще в первую десятку рейтинга вошли Барселона, Париж, Берлин, Рим. На Истанбул и Афины. И Саджест Мед отмечает, что самым популярным фоном для селфи стал э, Римский Колизей. Ну вот... а как же червоний Будка телефонии английский до все вообще те самые двуповерховые э, автобусы на вже там не его. А как же закаты? А как же Пизанская башта? А как же Пизанская башта? А как же подожди на фоне э, Сфинкса, да? А так, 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 так. Ну, э, мені здається, що треба зробити конкурс, обов'язково проводити в рамках стартап-шоу і э, зробити якісь селфіки, які потім будемо розглядати. так? Ідея! А поки що приходимо center. до іншого конкурсу, який дозволить вам також забрати призи mm -hmm. з нашої студії, які вже посідають чільне місце на нашому столі. Це і червона чашка від нашого спонсора та від нас а ще запас запаскавий! Oh, yeah. і, і умний вопрос теперь так. стоїть, зараз, підім. Знову розумне обличчя робити. Серйозний віт. Как называется ресурс, из которого впоследствии появился сервис игровых трансляций Twitch? Отже, первый вариант ответа – это GameTV. Другой вариант – youtube.com. И на третий вариант – justin.tv. То есть сейчас такая маленькая подсказочка. Насилайте <реш> Надсилайте вашу відповідь на максимально швидко. Те, хто буде першим, і при цьому ще відповідь вірно буде отримувати від лавіки та від спонсора чашку і запас кави. Давайте пригадаємо, що там нам зірочки розповідали. Вони доповідали, як розшифрувати слово під назвою. пранк Сьогодні ми навіть його вивчили. Трамп. Пранк. А, пранк. Это что-то между Трампом и панком. Исконно украинское слово. Богатый, богатый панк. панк бара -бара. Да, веселый богатый панк. Э -э розыгрыш телефонный. Прекрасно. А еще Денис Желтухин рассказал про свои стартап, которые позволят сделать всех модными и да, добрыми. Просто были какие-то кумиры, на которых я всегда смотрел, и после этого думал, почему бы и нет, почему бы не попробовать. <свят> Девочки, мы узнали множество приложений, которые теперь будут помогать нам каждое утро не морочиться с вопросом, боже, что же этот галстук тут делает, yeah. и что дальше с ним делать, как его завязывать, потому что мы узнали множество приложений. Также от Дениса а мне кажется, что по все того, таки как... это как... человеческая справа завязывать кроватку. Ну, это 100%. Но если вы собираетесь в офис, вы должны уметь это делать. Поэтому еще раз посмотрите нашу программу на сайте m1.tv, вы сможете действительно скористаться этими полезными порадами. Ну, а завтра, в вторник, мы собираемся в студию не просто так, для того, чтобы познакомить вас и с кем, и с чем, и что. И стартапы и с веселым настроением, и креативом, и инновациями, и IT-технологиями. В общем, будьте пам, с нами. Пам, пам, развивайтесь пам. вместе со Smart Show, yes. вместе с Аней и Славикой на М1.